Гагиевы Фатиме в 2018 году выделили земельный участок районной администрации по улице Кооперативная, сельское поселение Троицкое. Ей построили дом, тешим организации. Дом построили. На каком основании она здесь проживает? Это я не знаю. Эта ситуация только в начале кажется простой. По спискам многие из жителей уже получили свою помощь от государства, но съезжать не спешат. Одни привыкли и не хотят выходить из зоны комфорта, хотя комфортом эти условия назвать сложно. Те, кто получил поддержку, сетуют. Дома недоделаны. Дом недоделанный, два инвалида, не один, а два. Где, куда? Не достроить, просто коробка стоит и все. Ну в этом году Диаландере мы переедем. Однако те, кто уже построил себе дом и съехал, прощаться с прежней жизнью не спешат и занимаются предпринимательством. Комнаты сдают в аренду, а некоторые и продают. Стартовая цена 20 тысяч рублей. Но жители забыли, сделка паленая, имущество принадлежит государству, а значит, находятся они на птичьих правах. К слову о пернатых, ласточки разбили себе гнезда прямо в коридоре и также вполне удобно устроились в Белом доме. Но шутки шутками, а съехать все же придется. Я в комнате, данные же уже устной форме, Ермолбеки, я же квартиры держать. Продукты шалучхан, телефон, да, хайо хаец. А живет Макадик. Нет, а да я хочу. Прописки чай. Наш прописка чай. Это ж кагарье ухчи. Прописки. Нам не прописывают, но ухчи 25 лет ухчах же. Она не вышла. Наши егиш, деши, она егиш, да ухер. Ну, 4 комнаты пусть отчитывается. Ну, я кай, что так, красиво, Райшат. В 13-й комнате получила господдержку. А соном да? Судьи дошли. А снова студенты адвокат. Всего в сельском поселении Троицкое 3 барака по 24 комнаты. В них сейчас проживает 33 семьи. В каждом доме, по словам администрации села, пустуют 50% комнат. В 2008 году решением правительства передали на баланс администрации сельское поселение. Те беженцы, которые проживали здесь, имели статус беженцев, они давно получили господдержку, переехали, построили дома. А когда они переезжают, каждый здесь старается, мы не можем уследить, продают эти комнаты. Здесь большинство проживает жителей Республики Ингушетия. И здесь есть и жители с Малгобека, с Галашки, с Мужичи, со всех населенных пунктов. Эти бараки были построены еще в 1993 году для беженцев, пока государство не назначит им меру поддержки. Однако по документам свою помощь многие уже получили. Вот, например, семья Газикова Абузита Саюповича занимает 2 комнаты в 7 и 18, получил господдержку. Он беженец из Северной Осетии. Ему выделили земельный участок в 2011 году, постановление 470 по улице 9-й линии 20. Построил дом, но почему-то человек не хочет переехать. Дальше. Гагиева Фатима Курейшевна из Чеченской Республики. Занимает 2 комнаты, 2 и 3. Значит, районной администрации в 2018 году этой семье было выделено земельный участок по улице Кооперативная. Фонд вошел, построил дом. Им внутренние работы не доделаны, но семья, 8 человек в семье не хотят ничего делать. Жить здесь не только неудобно, но и опасно. Многие не понимают, что при малейшем возгорании в одной из комнат пожар будет неизбежен. Исмаил Бекботов говорит, идти ему некуда, да и в семье 4 человека. А вот Беслан Аздоев ни о какой помощи и не слышал. Говорит, даже статус беженцев ему с супругой не продлевают. Он воспитывает 8 детей. Ваши еще и связь, помощь, хамду, аюацир, вачус. Суму докубуш баш. Бог мехтигач. Арцбой, нахбутри, нахау кулер. Цены башку кулер. То есть он валу помощь оказать, Помощь оказать, хамда комментарий, участок, я осетир да, я озер да.
На вопрос, почему люди продолжают жить среди тараканов и в условиях антисанитарии, даже если у многих есть возможность переехать, сотрудники местной администрации отвечают просто. Приезжают здесь бизнесмены, богатые люди. Каждую неделю им оказываете материальную помощь в виде продуктов. За газ, воду, свет они не платят. И они уже привыкли в таком положении, живут в ужасном положении, но все равно люди почему-то не хотят. Есть некоторые семьи, которые держат здесь комнаты. Когда привозят помощь, прибегают сюда и говорят, мы здесь живем. Так или иначе, бараки рано или поздно придется снести. Пока представители районной и сельской администрации дали понять, первые снесут до июля. Поэтому жители должны освободить помещение и переехать в пустующие комнаты. Но до этого будет создана специальная комиссия. Таким образом, скоро на этом месте должен появиться новый детсад или стадион. Зелимхан Калоев, Магомед Дидигов, Новости 24.